Откуда будешь? Из деревни? Ну откуда, какой регион? Ты имеешь в виду что? Деревню название или, или что? Регион, в котором ты проживаешь. А, да, регион. Это средний Урал. Понятно. О чем хочешь пообщаться? Да, я сегодня еще... У меня сегодня тут не получается общение. Э -э, Что-то... Это не получается. Поэтому я еще не общался. Ошибка-то здорово. Я еще... Ищу... А только с одним, с одним человеком, ну, тоже в возрасте поговорили немножко, он с Киева. И у нас оборвалась связь как бы все Еще... Вот ищу... ну, не... А? Еще россиян, которые СВО поддерживают. Ну, что СВО? Вот сегодня я прочитал, ну, про знакомого человека в новостях. Но что я скажу? СВО, СВО – это контрактная служба. Люди воюют по контракту. Там платят хорошо. Вопросы есть ко мне? А это хорошо подписывать контракт и идти людей в другой стране? Это выбор каждого. Это мой вопрос. Один а я об этом даже не задумываюсь. Так, так я по... задаю вопрос, это хорошо или нет? Не понял. Ну, подписывать контракт и идти у людей в другой стране, это хорошо или плохо, по вашему мнению? Ну, это надо говорить следующим образом, отвечать. Не буду я вокруг да около. С одной стороны, это плохо. А с другой стороны, если человек принял это решение, значит, его устраивает. То, что кто-то подписал контракт и пошел это его дело. Я, я задаю вопрос по поводу хорошо или плохо лично вам. Вот вы как думаете, вы, вот вы подписали бы контракт, пошли бы упали людей за 200 тысяч рублей в другую страну. Вот, я, я тебе буду точно такой же провокационный вопрос задать. Вот когда людей. Одессе хорошо это было или плохо. И почему пожарная охрана машины не подошли к зданию правительственному там, не тушили, и не спасали людей? Отвечу. Это могу. хорошо было или плохо? Могу ответить. Я как раз таки с Одессы. Давайте отвечу вам. Когда мы собрались ультрас, а ультрас, у нас футбольный матч тогда состоялся в 17.00 на Черноморец Стадионе. Вот и приехали к нам друзья с Харькова, потому что играл харьковский металлист с э, Одесским Черноморцем. И мы шли большущей ходой, шли в сторону стадиона. Куликовое поле находилось в 7 километрах от э, нашего места нахождения. Полиция предупредила людей с антимайдана не подходить, не провоцировать. А мы шли своим маршем, дедушки, бабушки, фанаты, дети, все шли на футбол. И тут внезапно появляются. Э, граждане Российской Федерации, вот, потому что большинство с них были граждане Российской Федерации, которые убежали, вот, глава антимайдана Одесса был Антон Раевский, э, паренек с орла, вот, э, с символикой, они на нас начали нападать, мы их начали э, в ответочку. Э, так как они уже нарушили обещание не подходить, мы решили их догнать и проучить, их вы, выгнать с Одессы, обратно на Россию посадить, они побежали к себе, в палатке. Забрали коктейли Молотова, которые они зачем-то заранее подготовили. И забежали в административное здание, нарушив закон. Нельзя там находиться. И закрылись. Начали бросать в нашу сторону коктейли Молотова. Мы в ответ также начали бросать. И они Все сказал. Я да, выслушал. Все, да? Да, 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 да. Расскажи, расскажите о теперь, что по телевизоре в России показывали. Я, во-первых, объясню. Тебе, как одесситу говоришь, объясню. Во-первых, где, где была полиция? Почему она не выполнила свои обязанности? Это раз. Если предполагали, знали и предупреждали, ее не было. Отвечаю. Это вопрос или утверждение? Да, я рассуждаю. Но а, а, так давайте я буду парировать, если вы рассуждаете. Ну, давай парировать. По поводу полиции. Глава полиции города Одесса, убежал на следующий день в Российскую Федерацию. А когда Украина попросила экстрадицию и вернуть его обратно, чтобы он стал перед судом, ваше Министерство иностранных дел ответило следующим путем. У него гражданство Российской Федерации, мы его вам не отдадим. То есть человек, который не принимал своевременно указы, целенаправленно, кстати, между прочим, Убежал в Россию, Россия его нам не отдала. Поэтому на вопрос по поводу правопорядка э, Гражданин Украины, гражданин Российской Федерации с пророссийской позицией, убежал на Россию и не хочет теперь отвечать перед судом. Ты сейчас понял, что ты мне отвечал? Да. Где полиция была, я ответил. А я, я тебе отвечу, где руководство было полиции? Так, он же и... руководитель, он убежал в Россию. Да, один убежал. Он принимал указы, он занимался, он занимался э, размещением полиции в момент событий в Одессе. Ты про руководителя, нет, фамилию, конечно, не помню, это было давным на 2014 году, но когда ролики были в Ютубе, в 2014 году про этот дом-то профсоюза, я, во-первых, там полиция не видел. Да, давайте я вам покажу ролик. И, во-вторых, я не видел там пожарных. Адеса. Я, да, я там, но я зато видел, как человек с, с туалета. Вы говорите, а, что ну, полиции ну, там ну, нету. Смотрите, показываю да? вам. Смотрите и говорите, что нет, не было там пожарных. Показываю вам. Смотрите, стоит МЧСник, тушит пожар. Это во-первых. Это уже Куликовое поле. Сейчас покажу вам. Сейчас следующий. Вот пожарные бегают. А теперь покажу вам полицию, о которой вы говорите, что не было. А полиции там было много, только полиция в момент, когда начали происходить вот эти события, обвернулась спиной в сторону э, проукраинских активистов, смотрела лицом в тех людей, которые по украинцам с автоматом и бездействовала. Почему? Потому что был приказ. Э, вы задаете вопрос по поводу полиции. Вот момент событий. Сейчас, следующий кадр, будет много полиции находиться, сейчас уведут его, так, давайте уводить его, вот полиция стоит, вот, не рассказывайте сказки, что вы смотрели видео и не видели там ни полиции, ни общества. Я ничего не понял, что ты не показал, я ничего не понял. А, ну давайте еще раз покажу, вот, <связанное> вот. <связанное> подожди, подожди, дай я, не надо мне показывать свои ролики, Вот полиция, вот полиция, вот. Вот полиция, вижу. вот и сколько полиция. Дальше что? И вот стоит. полиция. Ну, стоит полиция, что? Какие действия были? Я же вам ответил. Человек, который отвечал за безопасность в Одессе, был в пророссийской позиции и хотел, чтобы это случилось. Он не отдавал приказ это остановить и убежал на Россию. Ну, убежал он на Россию. Да так и... верните нам, мы его посадим в тюрьму, чтобы он отвечал за беспределы 2 мая в Одессе. Убежал по другой причине. Дедушка, он убежал на следующий день, когда Ваков сказал, что будет этим разбираться. Убежал он в Россию. Вы нам его не отдаете. Отдайте нам его, а мы его посадим в тюрьму. Подожди! Назови уголов... номер уголовного дела в отношении этого человека, какое, когда было оно возбуждено и номер уголовного дела. Да, вопросов нету. Когда, э, когда возбудили уголовное дело против э, начальника полиции Одесса, Одесса в 2014 году после событий 2 мая? Про, против Петра э, Луцюка открыто уголовное дело 3 Мая 2014 года. Статья 367 Криминального кодекса, кодекса Украины. И чем его обвиняли? Назови там подзаголовочек. 367. ККО. ККО. А на 3 числа он уже был на России неисполнение исп... не не служебных обязательств. Ну вот видите, кто виноват-то? Гражданин Российской Федерации, который на момент 2014 года имел гражданство Украины и руководил процессом ох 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 охраны э, правопорядка в Одессе. Мы, а мы, мы, мы его хотим уже 11 лет, просим Россию, отдайте, пускай отвечает перед судом. Россия говорит, что нет. Да не спеши. Вот человек, имеющий двойное гражданство, и он занимает, он, я предполагаю, он был начальником УВД города Одессы. Как, куда смотрели его вышестоящие начальники, когда утверждали его на эту должность? Отвечу, и, так далее и подобное? Отвечу. Когда Украина сотрудничала с Российской Федерацией, Российская Федерация не предоставляла нам информации по поводу второго гражданства наших госслужащих. Просто Российская Федерация закрывала на это глаза и не сотрудничала с нами. А почему? Потому что в наших структурах на момент 2014 года работало большущее количество российских агентов, которым были очень выгодны события 2 мая в Одессе и любые другие события. Именно по этой причине Российская Федерация нам его и не отдает, чтобы он стал перед судом и ответил за события, которые произошли 2 мая в Одессе. Я, я продолжу вопрос, чтобы ты был. Я, я знаю, что ты подготовлен в этом отношении за 14 год. Дальше продолжаю. Вот видишь, один есть. у каждого начальника есть замы. Так бы быть, по общественному порядку и так далее. Если это что, проходит матч, все, должны команды, кто-то конкретно несет ответственность, все. Кроме этого начальника, что думаешь, все в одном чеке э, заключается? Ведь кроме Зеленского есть и другие у него есть замы, то другие. Дмитрий Фуджеджи, его заместитель, также убежал в Россию. Да, также убежал в Россию. Ну, видишь, ну, кто виноват-то? Россия или ваши, ваши руководители, в данном смысле, в городе Одесса? Он был заместителем и управлял... Вот именно, как его сейчас скажу точно, Фуджеджи, он управлял полиции именно 2 мая в Одессе. То есть он руководил процессом охраны порядка. И привел все это к беспорядкам. Он убежал в Приднестровье 6 мая, а 7 мая уже был в Российской Федерации. Российская Федерация нам его также не отдает. Почему? Потому что это был агент Российской Федерации. Ой, ой, ой. ой. Вот, вы свои промахи Списывайте на Россию. Так отдайте нам его, и мы не будем списывать. Отдайте нам его. А, а людей-то не вернешь. Отдай. Вот именно нужно его. Чтобы он отвечал за эти события. Отдайте нам его. И мы не будем говорить, что вы виноваты. Отдайте нам Януковича. И мы не будем говорить, что ваша власть целенаправленно... Прячет нашего президента. Отдайте преступников, пускай они отвечают перед законом. Я понял тебя, прекрасно понял. Слышал. вот ты свекнул сейчас про Януковича. А ну подожди. Ну давай-ка про Януковича Под, Подожди, возьмем. подожди. А ну вопрос тебе. Ты вот Одесса, Одесса. А подскажи мне, пожалуйста, за события в Норд-Осте. Кого посадили? Хотя бы одну фамилию назови. А я показываю тебе сразу. Никого. Когда ваша спецура, за, Нет. Когда ваша Нет. спецура забросала газом и людей. Ни одного человека не посадили в тюрьму. И никто не убежал из Российской Федерации. А когда у нас что-то происходит, ваша агентура бежит, мы говорим, а давайте сюда. И они будут отвечать, потому что люди погибли. Там не только украинцы погибли. Там много граждан Российской Федерации. Большинство погибших в Одессе, это граждане Российской Федерации, которые приехали за две недели до событий. Вот. Те же самые агенты, которые пытались сделать переворот в Украине. Так вот. Нужно сперва разобраться срочно с Норд-Остом. Да, конечно, Влад. Вот. Поздно, батенька, как говорится. Пить то когда пусть знали. Ага, атомная подводка Курск. Кого-то посадили за это? Нет. Янукович это. Про Януковича что ты сказал? Ну, я же говорю, вам нужно отдавать Украине. Да не вам. Лукович, так я же, сказал, я так. же говорю: нам, нам нужен наш президент, чтобы он стал перед судом, чтобы он отвечал за преступные действия, которые он совершал в период с ноября месяца по февраль месяц 2013-2014 года. Вы его тоже нам не отдаете. Он должен стать перед судом. Вы что? Нет, перед не каким судом Перед украинским судом. Да. До... На, него дело, на него тоже дело возбудили? Пять. Пять, даже? Вот, Государ... Державна, державна зрада, корупція, е, закон про порушення правопорядку, там також згідно цього закону а, згідно, згідно кримінального кодексу в Україні. 5 є 5, статтей йому. А чому він збіжав у вас? Ну, потому что Путин, как сказал Путин, российские спецслужбы помогли его вывести. То есть, ну, мы, Аваков за ним ехал, а российские спецслужбы в этот момент уже его вывозили на Россию. Ну, что-то такое я слышал. Здесь я не могу тебе возражать. Я могу, я могу прочитать слова Путина. Я, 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 ну, если когда я тебе доверяю, что ты говоришь, это я слышал, я... Отдайте, рад. отдайте нам Януковича, пускай сидит в тюрьме. Э -э там что киев Кто приезжал, когда Янукович-то был? Кто там что подписывал? Э, Какие гр... договоренности? Представители тебя? Европейского Союза приезжали. Mm -hmm. Что, их выполнили? Была, подпи, был подписан договор между Януковичем, украинской оппозицией и тремя представителями стран Европейского Союза. Да. Первое, что нужно да. было сделать, это вернуть конституцию, это сделали. Второе, назначить проведение выборов президента Украины, выборов э, депутатов Верховной Рады Украины, иллюстрации и так далее. Ну так все выполнили. И только Янукович а? убежал. Подожди. а почему он сбежал-то, ты знаешь? Ну, российские спецслужбы его вывезли. Ну, Вы не надо. Я с тобой согласен, что Ра, Путин озвучил, что спасали Януковича. Вопрос я поставил, почему он сбежал. Потому что она чудила, делал и не захотел сидеть перед тюрьмой. Дай-ка поконкретнее. По его приказам Беркут людей на Майдане у нас в Украине. По его приказам по всей территории Украины ездили тетушки и занимались дестабилизацией. По его приказам завозилась агентура Российской Федерации, которая пыталась развалить полностью всю Украину. Именно по этим статьям его и винят. Я же отвечаю, почему? Потому что он нарушил законодательство Украины и должен стать пересудом. Вот почему он убежал. Да. У тебя такие обширные знания, что я слушаю и удивляюсь. Они, конечно, противоречат здравому смыслу. Серьезно. Но ты в них не я хотя бы знаю. А вы даже по поводу народоста ничего не знаете, дедушка. Вы ничего не знаете, что у вас происходило в России. Но пытаетесь мне, украинцу, доказать, что у меня происходило. Это смешно выглядит. Да, ну не надо мне смешно. У тебя, у тебя на территории идут боевые действия, не на моей территории. Правильно, потому что Донецкая область, Луганская, Запорожская, Херсонская и Крым — это Украина. С каких пор? Потому что вы говорите, воля, что, боевый... воля, воля, воля народа вы говорите что война идет только в Украине. Я ей привожу пример. Да, потому что эти области и Крым — это наша территория, война у нас. Вы у нас Нет. на территории находитесь. Как страна агрессор не больше. Перебиваю, правда. Еще раз поясню. Это уже не ваша территория. Забудь о ней. Ну, слушайте, меня не интересует на самом деле мнение... Ну, не интересует. У меня есть свое мнение. У меня есть своя конституция. Я прекрасно понимаю, что эти территории мои, не ваши. Как бы вы ни пытались мне доказать обратное. Андрей, мечтать не вредно. Я согласен с тобой. Мечтать не время. Я же, говорю, не пытайтесь мне доказать что-то. Это моя территория. Я гражданин Украины, у меня есть конституция, и в конституции прописаны мои территории. То, что вы временно оккупировали какую-то часть Украины, это не означает, что эта территория будет навсегда ваша. Нет. Слушай, ладно, уйдем от Пинуковича. с тобой у тебя на все вот есть стандартный. Вопрос такого плана возьму. Украина-то Будет существовать вообще-то? Не, не вижу просто предпосылок, чтобы Украина не существовала. Да, нет, видишь. А тут смотрю, там выступают у вас в Раде, на километр по два-три солдата ВСУ осталось. Как это можно воевать с таким количеством военнослужащих? Вы доверяете депутатам, которые никогда не были на линии фронта? Это удивительно. Чего удивительно, дедушка? Я, я не, ну, ладно, есть случаи, когда действительно некоторые депутаты ездили и интересуются. А в большинстве случаев депутаты это не просто сидят, пытаются что-то высказать, чтобы это разлетелось, чтобы популизм получить. Вот не больше. таких избирали? Дедушка, нужно доверять военнослужащим. Вот, если вы хотите поинтересоваться тем, что происходит на линии фронта, тогда Смотрите на слова наших военнослужащих, которые говорят: вот на вот этом направлении тяжело, на этом направлении Россия наступает, что-то забрала, на этом направлении мы наступаем. А слушать депутатов у вас в Госдуме депутатам не нужно юридическое образование. Что они сделали с Российской Федерацией? Они отдали все полномочия Путину. Потому, почему? Потому что они не умеют управлять государством. А вы сейчас, а вы Зеленскому сейчас отдали? Не, у нас Верховная Рада Украины э -э -э, руководитель. А куда они врут, значит, врут, по твоему за врут, когда говорят, два-три солдата. Так я, на ж, я, я, же, я же вам ответил, есть те депутаты, которые ездят на фронт и хотя бы что-то знают, а есть популисты. Нет. Это этих популистов большинство. У вас депутаты ездят на фронт, не ездят. И у нас не ездят, потому что денежка, и только денежка. Их не интересует, что происходит на фронте. Не говорю сейчас за всех. Я знаю хороших депутатов, которые ездят, помогают, интересуются. И они не сидят, не кричат там по поводу э, наступления украинской или российской армии. Не прекрасно понимают, что это дело военнослужащих. Но у вас нехват, ну вывод какой? У вас нехватка военнослужащих. Да, и у вас нехватка. Нет, он про Россию не говорит. Там служат по контракту, деньги получают. Так, не, не нехватка. Какая нехватка? Ну, смотрите, СВО длится четвертый год. А? Это нехватка. Вы не захватили ни одной области. Если бы у вас действительно было большущее количество солдат и вооружения. Вы бы Украину захватили давным-давно, с нашими-то проблемами. У вас не хватка ни оружия, ни военнослужащих. Именно поэтому вы за, один, за, за три года захватили лишь один процент территории Украины, потеряв один миллион военнослужащих. Кто тебе сказал? Что? -что? Кто тебе сказал про потери? Э -э отвечаю вам сейчас мэр москвы собянин он э, открыл в подмосковье большущий э, центр реабилитации военнослужащих сов за за два с половиной года там при, прошло 600 тысяч раненых военнослужащих лишь через один а таких в российской федерации 20 реабилитационных центров Внучка, э, не внучка а племянница путина заместитель э, совета федерации совета совета безопасности вот, в ноябре месяце двадцать четвертого назвала э, количество пропавших 50 тысяч человек. Да а... не могла она назвать. Давайте я включу вам сейчас видео. Ну давай, включай. Видите, вы же не интересуетесь Россией, а говорите только ну. по поводу Украины. А когда я говорю вам за Россию, а откуда ты знаешь? Так вас это не интересует. Ну так... ты, ты же пытаешься фактами меня убедить. Племянница я... племянница Путина. Сейчас найдем видео, где она. Именно где она говорит, а не там, где кто-то. А, вот есть, да? которые к нам обратились. Я уже сказала, 48 тысяч, это тоже ведется. которые расшифровывают уже даже 48 тысяч ДНК она собрала про сказала. Я уже вам видео показал без вмешательства журналистом, Прямую речь. 48 тысяч ДНК про... Это информация за 24 ноября 2024 года. Вот. А по поводу погибших некрологи. Они насчитали 130 тысяч погибших россиян. Ладно, дед, слушай, на самом деле, мы с тобой обсудили все, что я хотел бы с тобой обсудить. Больше у меня нет ну, уже желания обсуждать. Ну, я понял, что устал. Да, все, давай, прощаемся. Изучай события Одессы. И впиши Антон Раевский. Вот, я, наконец-то я хотел сказать, кто руководил антимайданом в Одессе? Гражданин Российской Федерации Антон Раевский, урождение с города Орел. В 2015 году Жириновский от партии ЛДПР пытался его продвинуть в депутаты. За него не проголосовали. Но если ты впишешь сейчас в Яндексе, если ты впишешь в Яндексе Антон Раевский татуировки, ты увидишь у него... Отак от, от все плечо, у нього все плечо в символіки, в пішлі Антон Раєвський татуїровки. У Кричить на мене, дивися. Напишіть думки свої в коментарях, що ви думаєте, тому що розмова така була цікава. Дід е, пробував якось виправдати події в Одесі, потім зрозумів, що не вийде, тому що не знав величезну кількість подій.